E aí І ще повідомлення знову таки про гроші. Начальник відділу освіти Мінфіну Андрій Бондаренко сьогодні повідомив про те, що зростання витрат держбюджету на освіту у прийдешньому році планується орієнтовно на 7%. Окрім того, передбачено, що рахунок освітньої субвенції будуть фінансувати тільки зарплати педагогічним працівникам загальноосвітніх установ. А всі інші витрати утримання установ та оплата працівників. Техперсоналу будуть е, фінансуватися з місцевих бюджетів. Децентралізація. Децентралізація все крокує планету і ще одне, скажімо так, цікаве з точки зору грошей. Е, з точки зору грошей, скажімо так. Дуже і інтригуюче, мабуть, становище. Хотілося б поговорити у другій частині нашого гостєвого блоку. Нагадаємо номер живого ефіру 050-210-08-98. Можете приєднуватися і е, ставити запитання, висловлюватися. Це комуналка. Точніше, ми вирішили до цієї комуналки підійти е, ну, трішки ін, іншим чином, в інший спосіб. Ми на початку тижня наводили цитату прем'єра Гройсмана, що е, там сайт запустять е, із е, певними, знаєте, ну такими. поясненнями що таке почему і насколько що таке підвищення навіщо так А чому по-іншому таке Ну простий такий Питальник буде, а ми так ще пожартували. От пожартувала моя колега Юля Бітімірова. Що ну запитання, де взяти гроші, щоб сплатити комуналку? Пакаєвоніт на сайті там немає на сайті. Але заява пролунала, що усім допоможуть сплачувати комунальні платежі. Основна допомога, та що запроваджена останнім часом, це субсидія. Так, от про субсидію і. Про субсидію переселенцям хотіли б поговорити із нашим наступним гостем, заступник начальника відділу обробки заяв та прийняття рішення у до у Сєвєродонецьку Ніна Грама в нас у студії. Доброго вам вечора. Здравствуйте. Ну, Доброго знаєте, вечора. складне питання, і очікуємо, що і будуть люди телефонувати і перепитувати. Найперше, знаєте, що хотілося б запитати: от підвищення світла, так сплати за електроенергію, яке має з собою потягнути Тарифи. інше інше, воно. Зіграло інформаційно, безпосередньо на процес подання, скажімо, так, заявок заяв на субсидію. Чи збільшилися у вересні, от у серпні, після оголошення, що у вересні подорожчує електрика, кількість людей, що захотіли субсидію, а до цього не хотіли. Ну, в нашем управлении труда и соцзащиты довольно-таки по, по сравнению с 2014 годом в три раза увеличились количество пользователей субсидий. Поэтому у нас еще и автоматическое назначение. У нас очень много, 20 тысяч пользуются субсидией, которым автоматически продлеваются. Ну, в августе месяце, сентябрь же только начался, а в августе у нас, ну, как по сравнению с июлем, не увеличилось количество вновь поданных заявлений на назначение субсидии. Но ну, мы ожидаем, что на отопительный период, потому что многие интересуются, и на отопительный период, я думаю, больше будет. Для тех, кто цикавится, мы в принципе... И пока не оформил, да. Какие правила да, оформления субсидий, кто может ее оформить и кому могут отказать? Согласно пункта 6 положения предусмотрено, что на субсидию может подать заявление любой из зарегистрированных в жилом помещении, не обязательно квартиросъемщик для тех, кто фактически проживает, это вот как говорят переселенцы, фактически проживает по договору аренды, они тоже имеют право подать заявление на субсидию. Эта субсидия будет уже назначаться решением комиссии, и когда сделают акт обследования материально-бытовых условий. Ну, они имеют право подавать на субсидии. Кому могут отказать? И были ли у вас уже такие случаи, когда отказали Субсидия. Права не имеют, вы имеете в виду, или Я, как? Ну, скажем так, за майном, за статками, за грошима, что родина отримує. Не, ну, это если доходы. Если получается, обязательный платеж превышает стоимость коммунальных услуг полностью, то она просто не получается по расчету. Это не отказ, а она нулевая, так называется субсидия тем, у кого кто вот приобрел, вот даже вот эти вот переселенцы, они покупают у нас квартиры. Кто приобрел, покупил квартиру стоимостью свыше 50 тысяч гривен, они тоже имеют право подать заявление на субсидию. Она будет рассматриваться решением комиссии. То есть комиссия, она рассмотрит этот вопрос, примет решение. Назначить, не назначить, это уже как бы заседание. А так у нас отказов нету таких. Ну решение. за за, за цими позициями. Но да. Але давайте поточнее сейчас до аренды. А, ну, Раньше что-таки было? Мают быть оформлены лицевые рахунки, ну, особой рахунки. Да, уже с действия с октября 2015 года не обязательно квартиросъемщик должен на тот, на кого оформлены лицевые счета, может подавать уже любой, кто зарегистрирован, то есть прописан в жилом помещении, любой подает. Имеет право подавать заявление на субсидию. мы назначаем субсидию любому, кто зарегистрирован. У нас есть звонок от наших телезрителей или радиослушателей. Алло, здравствуйте. Вы в прямом эфире. Как вас зовут? Откуда вы звоните? И задавайте свой вопрос. Добрый вечер. Добрый вечер. Я хотела бы. Я из Зовут меня Леля Викторовна. Я бы хотела задать вопрос следующего порядка. Примите премию субсидии на неработающего человека, берут два прожиточного минимума. То есть человек, когда не работает. Скажите, пожалуйста, кто придумал такой абсурд и как вы с ним боретесь? Дякуємо, диакуимом. А, ну вот, Это имеется в виду два прожиточных минимума. Это для работающих, которые для работоспособных. Но жители, которые, которые не работают. Это Лысичанск телефонует. Там, где сейчас нет где работать, кроме того, шахте. там. которые не платят зарплату. Ну, вот тому такое запитание. Ну, раньше у нас вообще такие не имели права на назначение субсидии. А сейчас же разрешили всем пользоваться субсидией, подавать заявление на субсидии. И для трудоспособных граждан, но которые нигде не работают, не состоят на учете в центре занятости, не обучаются, да, с мая 2016 года вступило в силу изменения к положению, по которому берется два прожиточных минимума, им ставится в доход при расчете субсидии. Для тех, кто стоит на учете в центре занятости, ставятся фактические пособия. Вот 500, 500, 600, 300, сколько он получает, сколько берется в расчет. Так що, ті, хто не працюють, вони можуть стати центром зайнятості. Будем і буде брати, звісно, менше. Да, буде, менше. Що стосується переселенців, ну, все одно, давайте все ж таки роз'яснимо і пояснимо, що ну, зазвичай, особливо для нашого міста, для Сєвєродонецька, що от прихистив багато переселенців. Ну, Обмаль таких фактів, коли в людини є е, договір оренди на руках. Але і такі є вже тепер, скажімо так, о, потрібно їм, що їм потрібно, щоб оформити субсидію, але вони не прописані, не зареєстровані. Зареєстровані вони по той бік лінії розмежування. Їм можна взяти свій договір оренди і прийти безпосередньо до. Да. Они должны обратиться в управление труда и соцзащиты с этим договором аренды, и подать заявление. Но э, там еще предусматривается то, что на эту квартиру, чтобы хозяин не оформил субсидию, mm -hmm. две субсидии на одну и ту же квартиру не может быть назначена. Вот эта вот проверка такая есть. Если хозяин квартиры не оформлял субсидию, приходят э, переселенцы с договором аренды, и назнач... это комиссионный вопрос. Розглядається этот вопрос на комісії і назначається А Тут поточнення одразу. Якщо госп... господаря субсидія може бути ж меншою, а ніж у переселенці, який винаймає житло, ну тут же залежить від того, хто прописан. Надо, щоб ще комунальні служби всі начисляли услуги по нач... на всіх тих, хто там по договору оренди живе. Це, це, це місце і... у цій системі. Да. Потому что, ну, если хозяин один прописан, а снимает жилье три человека, им же что же невыгодно пойти и сказать в коммунальные службы, что начисляйте нам не на одного, а на троих услуги. Вот это питание, вот сразу до него повернемся после звонка. Да, у нас есть звонок. Алло, здравствуйте. Вы в прямом эфире? Как вас зовут? Откуда вы звоните? И задавайте свой вопрос. Уганская область, город Кеменное. Скажите, пожалуйста, почему? Я субсидию составила еще с февраля месяца. Сделали ее, отпечатали опит, на топ-норму с, мая месяца. До сих пор я не получила на топ-норму деньги. Говорят, бюджет нет, в с Киева не прислали деньги. Финансирования нет в Киева. Уже холода начались. Я пенсионерка, просто одна здоровья не И что это теперь, вот это? Когда будут деньги? Зрозуміло ваше питання Знайома ситуация, особенно с Кременским районом, ну и она взагалі така знайома. И знаете, там даже больше у Кременском районе, если кто помнит, у наших живые эфиры, там працівники Комунальних ну комунальники не отримують гроші, тому що е, не дійшли гроші, що покривають от, за субсидії, покривають їхні послуги. І тому їм кажуть, ми вам не заплатимо, шановні е, слюсарі, шановні, оці, скажімо так, працівники на канал, нам дзвонили, жалувались. Ми пам'ятаємо, люди не отримують місяцями зарплату, тому що а гасударство не дала Да. От пішли, оформили, а гроші не доходять. Ну якби я таких случаїв у нас не знаю в городе субсидію получают все сразу взаимозачет единственное что это ж не живые гроші, гроші для коммунальщиков ж, ж живых то денег коммунальщики тоже не получают зараз не про комунальників, зараз про запитання нашої глядачки, Коли... Ну, е она имеет в виду что не перечислили деньги по субсидии но ну, у нас такого не бывает у северку такого не бывает А что стосовно количества очикувания этой субсидии, это же ну, разные условия? Может, розмови? Она, конечно, имеет в виду уголь. Вот на уголь задерживается выплата по субсидии, а на коммунальные службы перечисления... А на уголь идут. как давно задерживается? Ой, на уголь с прошлого года задерживаются, с опозданием выплачиваются Всего деньги, год, да. Да, на уголь мне сообщают сейчас, да, режиссеры mm. на уголь, на уголь, на уголь, да, задерживаются выплаты, да. Как финансирование поступает и при том финансирование поступает процентные выплаты, то есть не так, как, ну, оформил у кого-то там тысяча, у кого-то триста, у кого-то, и вот каждому, допустим, 13% процентов выплаты, вот из каждой суммы. Ну то так фінансується у нас як довго чекати на цю субсидію? Адже бо ну точаться різні розмови, що мовляв, люди сплачують як сплачували, а потім приходить субсидія, і потім Через вони за за кілька місяців, а потім не платять, тому що ну мовляв субсидія вот прийшла. Це оформлення і перерашоти та сколька вони можуть займати времені. Первичное обращение, когда мы работаем непосредственно с заявлениями людей, это быстрее назначение идет. А вот автоматическое продление, это так, как все понимают автоматическое, это... Не совсем оно такое автоматическое. Это продление субсидии без обращения граждан. Но для специалистов управления труда и соцзащиты это значит, каждое заявление открываем, смотрим декларацию и все сведения собираем вручную, заново. самостоятельно заново. Мы просматриваем, там очень много вопросов возникает, потому что кто-то работал стал на учет центр занятости, продолжает стоять, не продолжает. В центр занятости нам, к сожалению, сведения не поступают с налоговой о этих выплатах. Для студентов не поступают выплаты, вот эти, которые вот на дневном отделении обучается студент, у него там нулевая стипендия, ноль, ну, не получает он ее. По налоговой такие сведения не проходят, мы этого не видим, ниоткуда взять. И поэтому мы потом берем эти дела, по которым люди уже давно подали, и в телефонном режиме звоним и спрашиваем у заявителей. Это, конечно, очень затрудняет и замедляет работу, потому что все вот эти сведения нужно самостоятельно собрать. Это для людей, так скажем, автоматически, то есть они не обращаются. А когда первичное обращение, там все с заявлением, все в декларации написано, это намного быстрее. У нас есть еще один звонок. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Как вас зовут, откуда вы звоните и задавайте свой вопрос. Здравствуйте, я из Северодонецка. Я подавала субсидию в августе месяце прошлого года, но мне отказали. В декабре месяце, говорили, комиссия придет. У меня дочь с внуком прописаны, но они не живут. Комиссии не было, субсидии отказали. Зазумело, Предусмотрено такое еще, если кто-то хочет на, с учетом количества фактически проживающих человек назначить субсидию, чтобы было назначено, нужно предоставить документы, подтверждающие факт непроживания того, там, как она вот говорит, дочь а или кто. за разглядачка, чини. Глядачка на линии, зараз Северодончанка, что только на майе на провелок жаль. Но ну, расскажите, э, что за документы. Да, эти Смотрю, документы это я... или справка с места обучения, если это в другом городе, или с места работы, или же. Но многие у нас, допустим, снимают здесь жилье, не живут они там с родителями. Тогда, значит, в ЖЭКе берется акт два свидетеля и акт о непроживании подписывают и приносят и подают вот эти документы. Если этого подтверждения нету, то комиссия не будет рассматривать это дело, потому что не хватает документов, ничем не подтвердил человек факт непроживания второго члена семьи. То есть перед тем, как оставить работает, да. потребно до, и, э, и до датированы датировать. вот эти документы должны быть от подачи заявления, то есть эти документы действительно в течение месяца. Если она подает, допустим, с октября как она говорит, с августа, они должны быть в августе дате. То есть дата на тех справках должна быть августа. Она не должна быть там июнь, потому что многие присылают там вот с прошлого года справки. Но они же сейчас мало ли где за год человек может быть. К нам еще раз дозвонились с Кременной. Здравствуйте, вы в эфире. Задавайте свой вопрос. Я пошла, я уже разговаривала. На дрова субсидия. Дрова. Ну, у нас субсидия называется, это субсидия на твердое топливо. У нас нет отдельно дрова там. На топ топливо, да. На топливо, да. Ну, это что, что по углю, это просто задерживается это самое, финансирование будете... и все. А назначение как? Она назначается сразу, Это субсидия. Просто что так финансируют ее. Это же выплаты живых денег. Идут на сберкнижки, им на счета, куда там, на карточки. Ну, это уже как бы не в нашей компетенции, почему-то задержка такая. Ну, затримка есть, про нее все, все знают, все это знают а, все люди, люди да. страдают, никто ничего сделать не может, чекают Да, линии смеются. Ну, это... ну, такого, конечно, не может быть. Чтобы... Ну, не знаю. Ну, тем не менее, я... тим не менш, мы имеем то, что имеем. А, и все ж таки, вот, что а, до ну, этой субсидии. А, Питання можливо у дечому, скажімо так, очевидне, і мабуть, хтось подумає, скаже, о, це так лот наживо запитає таку дурню, але люди направду схвильовані були здорожченням електрики, як от останнім здорожченням і. майбутним здоровощеньем, с наступного года. Ну уже некоторые приходят и по газу говорят, тут вот будет подорожание, да, да. Еще хотелось бы отметить то, что у нас планируется в городе, значит, новые бланки заявлений и деклараций разнести по почтовым ящикам. Хотелось бы обратить внимание, что это только для тех, кто ни разу не обращался за субсидией. Тем, кто уже пользуется или подал заявление, им не надо заполнять эти бланки, отсылать, пересылать нам, приносить. У них и так она назначена, потому Это что люди, люди думают, что раз прислали, значит всем надо. Так вот еще одно такое запитание на кшталт всего, так, а подвышение тарифов, а, субсидия подвышится? Да, да, субсидия пересчитывается с каждым повышением тарифов. Вот. По электроэнергии есть тарифов субсидий. Да, да, конечно. Важная вещь. Нет При назначении субсидии обязательный платеж в течение. Вот обратился человек с августа. Значит, он в течение года будет такой же. Вот как он в августе, такой он и в декабре, такой он и в январе. Будет одинаковый. Алло, здравствуйте. Вы в прямом эфире. Как вас зовут? Откуда вы звоните? И задавайте свой вопрос. Добрый вечер. Это Вера Миколаевна. Я Волчевська, але зараз я не Волчевську. я е, на Стародійщині. Так от, моя сестра боїться, що мою пенсію як переселенки, якщо я в неї зареєструюсь, е, врахують, і тоді їй не буде субсидії, розумієте? Тобто до її пенсії додасться моя, і вже тоді виходить, статки її більшають. Ну, Так, так, так. Если вы зарегистрируетесь как за зачем Зрозуміло. Если не будет прописана она там, то ее доходы учитываться не будут. Там будет назначаться субсидия только на хозяйку, на ее сестру. Ее доходы будут, потому что на на Эту женщину как на переселенку, ей же не начисляется стоимость коммунальных услуг на нее. Она просто, Она просто зарегистрирована за по этому адресу для того, чтобы там переселенческие свои деньги Пенсии получать. Да, да. Нет, не учитывается ее пенсия. Если... Главное, чтобы не было прописки. А да. не будут собираться вот подобные комиссии, ну, мы же знаем про комиссии, которые проверяют переселенцев, Ну, Переселенців місця перебування реального да. проживання, і це ж фактично, правильно ми розуміємо, це ті самі люди, ті самі працівники да. а, управління праці і соцзахисту, що і входять до комісії, що призначають, що відмовляють у субсидії чи ні, не буде так, що ну скажімо так, побачать, що от є ну да, раз чоловік там не живе, значить йому не давати пенсію, а раз живе. То, значит, да, давать не давать нет, субсидию. Нет. Хозяин оформляет субсидию, тот, кто зарегистрировал. У нас такого нет в положении, а назначения субсидии такого нету Мы назначаем, как и раньше было. То есть переселенцы, те, которые зарегистрированы там, не берутся во внимание. Нигде никаких ссылок. Нічого в нас нету такого. Зрозуміло, дякуємо. Тобто, ну, можна не боятися безпосередньо, що у себе вдома можна зареєструвати переселенця. І субсидію е, будуть ну, ті, хто зареєстровані, прописані, прописані. там. Прописані. Да, ті, хто буде прописані. прописані. Зрозуміло. Е, і, ну, в принципі, Ну, скажімо так, в нас насправді широкий спектр питань найрізноманітніших, і питання вони уточнюючі, питання вони такі, але от завершити нашу розмову хотілося б, от із загальних, ну ось таких моментів, загальних і важливих. Важливих чому тому, що криком кричать люди угу. через те, що ну не вистачає грошей, щоб заплатити цю комуналку, а змушують іти до по субсидію, а бояться. Бояться найрізноманітнішим чином. Ось бачите, от як от телефонувала пані Віра, що от реєструється як переселенка і пенсію переоформлює, і з інших причин. А ви скажімо так, не відчуваєте, що от зробили ось цю підтримку Гройсмана, що сказав, усім допоможемо. А це ж робити вам із трьома-чотирма копіями там щомісяця заяв, із, скажімо так, силою славнодостовірних неперевірених даних, У вас в управлінні праці і судзахисту не збільшилася кількість людей. Вам, ну, дійсно, на своїх плечах цю підтримку і реформи ці всі переживати. Які проблеми безпосередньо у вас із призначенням субсидії із людьми, із кадрами? Но с назначением субсидии у нас то, что больше у нас большая проблема, вот это автоматическое продление, по которому мы сами должны все собрать, вместо так как раньше люди заполняли эти, без заявления теперь мы продлеваем и каждое заявление рассматриваем, вот это вот очень много времени занимает Но Є такое постановлення. Ми його ратрабатуваємо. Дякуємо вам. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо за те, що були з нами. відповіли на запитання наших глядачів. На наші запитання. Ну, сподіваємося, що все ж таки державна підтримка вона буде реальною.